Вони все так класно розповіли, що в нас зайві питання. Да. Да. Уважаємо наші студенти, пані Оксано, уважаємо Славі, уважаємо пані Віктор, я дуже вдячна за можливість на цій площадці зробити цей ці цікавий захід. Я дуже вдячна нашим викладачам, нашим, нашим співробітникам, нашим деканатам, проректорам. за то, что они, они підтримують инициативы студентов, за то, что они создали добру атмосферу работы нашего университета. Я вдячна нашим студентам. Я сегодня, я вам вот, скажу, впервые увидела ваши презентации. Мурашки по коже и безумная гордость за то, что мы работаем рядом с вами. До слез тронула все ваши презентации. Я хочу сказать, что я всегда вами гордилась. Я каждую неделю читала посты Сережи из Германии, и вся Германия читала его посты, где он описывал, как прошла неделя его практики. Мы, мы очень его ждали, мы переживали и сопереживали, и волновали за я рада видеть потенциальных наших студентов, которые поедут. Вот Настя, я хочу представить ее, она замечательная, у нас уже врач-ветеринар, она продолжает обучаться, она ветеринарном факультете, и она мечтает поехать на зарубежную практику, сегодня она э, пришла познакомиться с какими-то нюансами. Но от а целом я хочу сказать вам большое спасибо за этот вечер, потому что вечер прошел не зря. Я еще раз убедилась в том, что для настоящих патриоты, то, что у вас очень светлые глаза, светлые души и теплые души. И я очень благодарна Оксане за предоставленную возможность. Мы год вот практически сотрудничаем, в Вильнюм университеты ходят наши аспиранты, которые получают интересные, нужные советы. На Вильнюм университетах мы узнаем очень много интересной, полезной информации. Поэтому мы надеемся на дальнейшее плодотворное сотрудничество. Мы вас любим, мы благодарим вас за поддержку, которую вы оказали в тяжелое время работы нашего университета. Ну а остальное я хочу сказать, мы сделали настоящий проект за этот год в Харькове. Мы обрели новых друзей, мы реализовали проект Успешная особыстисть при поддержке украинской миротворческой школы, при финансировали правительство Великобритании. Мы проехали с вами в Луганскую и Донецкую область. Мы встретили там наших будущих абитуриентов, встретили наших студентов. Сегодня мы еще раз показали, что вы успешные личности и, и ваши презентации вы были очень достойны. Спасибо вам большое. Завжди запрошуємо, ми будемо вам допомагати. І я ще раз щиро скажу, що я щиро буду радити це відео, тому що ну, не думайте, що це там ну, просто зроблено для галочки, тому що а, для мене були тут неймовірні відкриття. І я так просто абсолютно чесно і щиро напишу в своєму Фейсбуці, що... А, дійсно, такий досвід з перших рук – він не дарма. Я вам всім дякую за увагу, запрошую до нас. Ще раз нагадую, що ми збираємося щочетверга о 18.30, а для вас ми завжди зможемо зробити якийсь позачерговий захід. Ну механизация то есть все настолько новые технологии но на самом деле у нас в украине тоже есть хозяйства, в основном это частные хозяйства где новые технологии есть абсолютно такие же и даже на берегу. то есть больше интересоваться и нашими технологиями потому что там далеко всегда кажется лучше но на самом деле у нас тоже есть много всего потому что ну, допустим едут на свиней да на овец на окол не знаю какие технологии у нас используются

Да, это классным специалистам, и ним это надо знать. Еще один да. вопрос задать, использовать не конкретно. По поводу, имеет ли возможность студенты отправиться на практику, которую они найдут сами? Вы имеете в виду объект практики? Например, право студент от нашего вуза поехать в место, которое он хочет. В таком случае университет не возьмет на себя ответственность за ваше там пребывание и вашу безопасность. Потому что да, если, мы да, не владеем да. информацией по да, поводу да. объекта э, для прохождения прав. Если да, для да, вас будет отвечать студент сам. В таком случае Вы уходите в отпуск или отчисляетесь по собственному желанию, открываете визу уже к рабочую, открываете шенген, едете на практику, возвращаетесь, заканчиваете обучение. И хотелось бы еще вам добавить, сказать о том, что ну, хотите прокомментировать. Ребята едут за рубеж получать Опыт, навыки и знания практически на практику, ну как бы там ни было, что там лихота и фермеры в Европе все-таки и труд оплачивают не так, как мы бы здесь могли оплатить труд практиканта, или как их еще называют аппликантов здесь на территории Украины. Конечно же, такие и агрохолдинги существуют, и даже уже там концерны, и комплексы и и много используемых передовых технологий в Украине. Но, к сожалению, они мы или только слышим, или очень сложная именно кадровая политика подбора э, на работу студентов, вернее студентов а уже на работу. Поэтому мы всегда говорили и говорим нашим студентам, ребята, пока вы молоды, пока есть возможность учитесь, получайте знания, получайте практический опыт. Хотелось бы ко всем словам благодарности, чтобы вы всегда еще и помнили о том, что есть для вас святые люди, это прежде всего ваши родители, которые дают вам такую возможность, обеспечивают вам возможность для дальнейшего карьерного роста. А после того, как получаете, получите образование и тот документ заветный, скажем, средняя квалификация, уровень бакалавр, специалист или магистр, попытайтесь продать себя дорого. Если получится, конечно же, здесь в Украине становитесь достойными специалистами. А практика, которую вы пройдете за рубежом, это же практика. Вы ее, она не останется у вас незамеченной. Вы ее запросто можете себе записывать в свое кадровое профессиональное резюме и при скажем, прохождение конкурса, на замещение какой-либо вакантной должности, вы этот опыт вспомните. Если он у вас задокументирован, вы запросто используете это в своем трудовом резюме. Нет, все. Я что хочу добавить на пользу практики за кордоном, это знакомство с европейским светом. Потому что мы много обговорили на грамматическом уровне, что одна из проблем Украины, это то, что наши люди Дуже мало пересуваються, дуже мало виїжджають за кордон, і одна з проблем з цією війною, і, до речі, війною в вашій рідній Луганській області вона якраз полягає в тому, що люди нікуди не виїжджали навіть за межі Луганської області, і коли їм розповідали про ці принади там руськава міра, вони вірили і бо їм не було з чим порівняти. А про Польщу, скільки я там ну, в інтернеті сперечалася, коли там казали про Польщу, вони всі кором казали, що поляки ви, поляки живуть погано, що вони так страждають від цього капіталізму, вони так страждають від цього ЄС. І коли ви виїжджаєте до ЄС і ви на власні очі бачите, як там виють і страждають поляки, ви всі можете просто сказати, порівняти, да, ви, хто були в Польщі, ви сидіти і смієтесь, як вони там бідосі. І ви просто можете порівняти, ви можете про це розповідати і своїм одноліткам, і своїм батькам, і своїм сусідам, і казати, що пробачте, я це бачив на власні очі і мене вже не надурити. Я просто знаю, як люди там живуть, як люди живуть тут. І це справа не в тому, що ми повинні виїжджати, але це певні орієнтири, до яких ми повинні прагнути. Тому що, є, що що нам брати за стандарти, до чого нам взагалі... совершенно, а, -а, -а. вот до таких вот чудовых ферм, где две лукины, про бач, что нет, это зали, выдась мост, когда две лукины обломывали, сколько там было при, ну 200 только долларов, более 200 долларов, то есть там, смотря сколько отелов, так, то есть, но на самом деле вот, что меня поразило, это то, что много, телят еще больше там было вот у а, молодых вот коробок на продажу и так далее. То есть на самом а все остальное именно силами семьи. То есть э, шеф, э, родители шефа, жена шефа и трое сыновей. Ну, там еще дочка у них была, но она не работала, она в соседней деревне жила. Еще, кстати, по поводу опыта, который э, действительно приобретается на практиках, я как самый старший, наверное, здесь присутствующий э, прошедший практику студент, поскольку магистранка, да, то есть практик у меня было много. М -м, то есть за это время вот от нашего университета я побывала и в Украине я посмотрела то есть в Луганской области на нескольких предприятиях я проходила практику в Хмельницкой области то есть это уже западная Украина совершенно другое да там другое отношение как-то чуть-чуть к Молоку к вот этому всему плюс побывала вот за границей то есть я еще была кстати тоже в России на практике в Белгороде то есть, у есть... У и в Украине, и на Востоке, и на Западе, и в России, и уже вот за рубежом. То есть на самом деле действительно огромная перспектива открывается перед студентом. Даже удивительно это было.

голодный, ну, он никогда не откажется. Он скажет, да, спасибо, дайте мне еще вот это, пожалуйста, это возьмите сами. Он действительно пошел, открыл холодильник или там в шухлядочке, он, Сережа сидит, кивает, потому что он тоже это неоднократно наблюдал. Действительно, очень спокойно. Они действительно вот сидят за одним столом, рабочие, которые. шеф рядышком сидит, который кормит всех, собственно, собравшихся за столом. Вот. И он говорит, а есть у вас І е, власне, чи ви почали приймати, або почнете вже хай, чи є ассоцій рекламувати ваш університет вже для своїх поступаючих друзі. Я хочу сказати, по-перше, що я дуже вдячна нашим студентам за ваш досвід, такий корисний для нас, досвід, який висунули будете використовувати в своєму подальшому. Я бажаю вам натхнення, удачі. Я дуже сподіваюся впевнена в тому, що ви цей досвід будете впроваджувати надалі в нашій країні. Ну, а що стосується того, на яку акультурі ми розраховані, то ми працюємо і на Луганської області, і в Харківської області, і нашій університету абсолютно на для всіх роботомічних. Ми запрошуємо всіх на навчання у нас ми намагаємося зробити все, яка може якомога краще для наших студентів. Я вдячна колективу наших викладачів, які дуже швидко зорієнтувалися на цій непрості старі ситуації, мобілізувалися і роблять все для того, щоб нашим студентам було комфортно тут і жити, і навчатися, і отримувати досвід. Ми намагаємося, що стосується виробничих практик, то для наших студентів дуже багато організовано різноманітних екскурсій, практичних навчань на... На виробництвах у нас дуже обширна база практик для наших студентів. Це практики не тільки захвальні, це практики на території України. Наших студентів намагалися практики взагалі на самі найкращі виробництва, які тільки є на на території, території України. Я думаю, що в нашому подобається у нас навчатися. Ми запрошуємо навчання там, в нашому університету всіх інших студентів, бо за освіти яку ми на, на, на Україні. Фермерів і інженерів. Я думаю, це можна пишатися. Ще є питання? Ще щодо обговорення. Ну, тоді я всім дякую за увагу, дякую за такі чудові презентації. Ще раз кажу, є записи, ми його будемо поширювати в інтернеті, поширювати. це буде певною, я сподіваюся, рекламою вашого університету. І це буде рекламою для ваших студентів, для ваших чудових викладачів. И еще раз дякую, сподіваюся на подальшу клітностих правил.